Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире информационная программа «Время». В студии Амина Зухурова с самыми важными новостями на сегодня. 29 декабря под руководством президента Республики Таджикистан, лидера нации, председателя правительства страны, уважаемого Эмомали Рахмона, состоялось заседание правительства Республики Таджикистан, на котором основными вопросами повестки дня стали исполнение государственного бюджета в 2026 году и привлечение инвестиций на 2026-2030 годы. 29 декабря под руководством президента Республики Таджикистан, лидера нации, председателя правительства страны, уважаемого Эмомали Рахмона, состоялось заседание правительства Республики Таджикистан, на котором основными вопросами повестки дня стали исполнение государственного бюджета в 2026 году и привлечение инвестиций на 2026-2030 годы. В начале заседания был заслушан доклад министра финансов Файзиддина Кахурзода по проекту постановления правительства Республики Таджикистан о мерах по реализации закона Республики Таджикистан о государственном бюджете Республики Таджикистан на 2026 год. Было подчеркнуто, что целью разработки данного проекта постановления является конкретизация процесса исполнения государственного бюджета, обеспечение эффективного и целевого использования бюджетных средств, а также определение обязательств министерств и государственных комитетов, ведомств, исполнительных органов государственной власти областей, городов и районов, предприятий, учреждений и организаций, независимо от формы собственности, по выполнению положений закона Республики Таджикистан о государственном бюджете Республики Таджикистан на 2026 год. Президент страны, уважаемый Эмомали Рахмон, поручил ответственным структурам принять необходимые меры по качественному обеспечению доходной части государственного бюджета, в том числе за счет выявления новых источников поступлений. Затем министр экономического развития и торговли Абдурахмон Зода представил доклад о государственной инвестиционной программе на 2026-2030 годы, отметив, что основной целью данной программы является привлечение иностранных и внутренних инвестиций, в том числе в форме кредитного финансирования, грантов и технической помощи для реализации приоритетных проектов в различных отраслях экономики во исполнении поручений президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона. Реализация программы направлена на социально-экономическое развитие страны. Особо было отмечено, что привлечение иностранных инвестиций для реализации приоритетных проектов является одним из ключевых факторов дальнейшего развития национальной экономики. В целом в программу включено 864 проекта на общую сумму 15,7 миллиарда долларов. Подчеркнуто, что Таджикистан обладает значительными природными ресурсами, в том числе водными, запасами полезных ископаемых и редких металлов, благоприятным климатом и плодородными землями, значительным туристическим и человеческим потенциалом, а также хорошими инвестиционными возможностями. В последние годы в стране в целях обеспечения развития отраслей национальной экономики и рыночных отношений реализован значимых реформ, а инициативы инвесторов и предпринимателей по развитию инвестиционной деятельности всесторонне поддерживаются правительством страны. В продолжении заседания также был рассмотрен и принят проект постановления правительства Республики Таджикистан о тарифах на электрическую и тепловую энергию. Данный проект подготовлен и представлен в целях развития энергетической отрасли и достижения уровня самообеспечения финансово-экономической деятельности открытых акционерных обществ, Баркет Тоджик, сети передачи электроэнергии и сети распределения электроэнергии. Глава государства, уважаемый Эмомали Рахмон, дал соответствующим структурам поручения и рекомендации по принятию необходимых мер для улучшения деятельности в данной сфере. Было поручено ввести новые тарифы на электрическую и тепловую энергию с 1 февраля 2026 года. Также был утвержден план работы правительства Республики Таджикистан на первое полугодие 2026 года. В завершение заседания президент страны, уважаемый Эмомали Рахмон, дал ответственным лицам конкретные поручения относительно подведения итогов социально-экономического развития страны в 2025 году, вопросов прохождения зимнего периода, оказания помощи сиротам, детям, оставшимся без попечения родителей, лицам с ограниченной возможностью и нуждающимся семьям, а также всесторонней подготовки к достойной встрече международного праздника Навруз и 35-летия государственной независимости. В Государственном учреждении Национальный музей исполнительного аппарата президента Республики Таджикистан состоялось собрание, посвященное разъяснению послания президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, в Маджлисе Оли Республики Таджикистан об основных направлениях внутренней и внешней политики республики. Встреча прошла под названием «Послание в весть о процветании и реализации созидательных целей». Репортаж наших коллег.
Просветительские собрания по разъяснению послания лидера нации продолжаются в различных учреждениях и организациях страны. На очередной встрече участники представили доклады, посвященные актуальным вопросам развития культуры, науки и общества, роли молодежи и женщин, сохранению исторического наследия, а также вопросам экологии, археологии и культурной дипломатии. Особое внимание в выступлениях было уделено положениям послания, касающимся укрепления национального самосознания и исторической памяти граждан. Лидер нации Эмомали Рахмон, рассматривая ключевые аспекты политической, экономической, социальной и культурной жизни страны, подчеркнул важную роль культурных учреждений в воспитании подрастающего поколения, прежде всего молодежи, как будущего нации и государства. Отмечалось, что за последние 10 лет в целях повышения уровня просвещенности и художественного вкуса населения, особенно молодежи и подростков, учреждениями культуры было издано около 900 наименований художественной и детской литературы, которые переданы в библиотеки страны. Кроме того, по поручению главы государства было напечатано и бесплатно распространено среди населения более 3 миллионов экземпляров книги «Таджики» академика Бобуджана Гафурова и бессмертного произведения «Шахнаме» Абулкасима Фирдавси. Участники собрания подчеркнули, что музеи играют особую роль в деле воспитания патриотизма и гражданской ответственности. Именно они являются хранителями исторической памяти, национальных традиций и культурных ценностей, формируя у молодежи чувство уважения к прошлому и ответственности за будущее страны. В целом поручения и указания, изложенные в послании президента Маджлиса Оли в сфере культуры, определяют перспективы деятельности работников отрасли и служат ориентиром для дальнейшей работы по сохранению и укреплению национального самосознания, а также популяризации культурного и исторического наследия таджикского народа. В рамках работ по благоустройству и созиданию, приуроченных к достойному празднованию 35-летия государственной независимости Республики Таджикистан, в эти дни во всех уголках страны проводятся мероприятия по наведению порядка и обновлению инфраструктуры. В этом направлении руководство государственного унитарного предприятия «Рынок Саховат» в целях достойного проведения этого важного национального праздника провела текущий ремонт внутренних и внешних объектов рынка, обновила его облик и создала благоприятные условия для предпринимателей и покупателей. Наш корреспондент подготовил репортаж о ходе работ по благоустройству в этом уголке столицы. Государственное унитарное предприятие «Рынок Саховат» является одним из объектов, расположенных в южной части города Душанбе. Этот рынок вносит значительный вклад в улучшение своей деятельности, в том числе в насыщение потребительского рынка столицы сельскохозяйственной продукцией и товарами первой необходимости. Ежедневно на рынок приходят покупатели, чтобы приобрести различные виды товаров и удовлетворить свои потребности. В связи с этим данное место должно всегда быть чистым, ухоженным и соответствовать установленным требованиям. Если ранее мы посещали этот рынок, то он не производил должного впечатления, поскольку проведенные ранее работы по благоустройству уже исчерпали свой срок эксплуатации. В настоящее время в рамках прямых поручений председателя города Душанбе, уважаемого Рустами Эмомали, приуроченных к достойному празднованию 35-летия государственной независимости Республики Таджикистан, руководством рынка Саховат совместно с предпринимателями полностью обновлены внешний облик и внутренние помещения рынка, а также созданы благоприятные условия для предпринимателей. В первую очередь, с целью придания территории рынка эстетичного и привлекательного вида была заасфальтирована парковка площадью 1200 квадратных метров, а пешеходные зоны и внутренние территории рынка на площади 1540 квадратных метров выложены цветной плиткой и кафелем. В этом же направлении на парковке заменены 120 метров водопроводных труб. Магазины внутри рынка, которые на протяжении многих лет не подвергались текущему ремонту, были полностью отремонтированы. Всего 37 торговых точек, которые также украшены декоративной плиткой. Кроме того, полностью отремонтированы потолки торговых точек и других объектов рынка. В ходе съемок творческой группы телевидения Душанбе было установлено, что внутри рынка на площади 53 квадратных метра построены прилавки длиной от 5 до 8 метров для продавцов фруктов и овощей.
Наряду с этим в целях контроля внутри рынка и по его периметру установлено большое количество современных камер видеонаблюдения высокого разрешения. Также по всей территории и внутри рынка установлено до 50 осветительных и декоративных светильников. В целях обеспечения безопасности молочной продукции, такой как йогурт и чака, на рынке размещены 18 современных и эстетичных холодильников, что позволяет предпринимателям беспрепятственно реализовывать свою продукцию. Часть кровли рынка на площади около 1000 квадратных метров отремонтирована, а старая крыша полностью демонтирована. На территории рынка для проведения постоянных ярмарок и защиты товаров предпринимателей от солнечных лучей и строительных материалов возведены специальные торговые павильоны, что позволяет продавцам без проблем осуществлять торговлю. В высших учебных заведениях постоянно организуются и проводятся просветительские мероприятия, цель которых – обсуждение важных тем в науке и производстве. Одним из таких мероприятий стала конференция, посвященная цифровой экономике и инновациям, проведенная в Таджикском государственном университете коммерции. Подробности в нашем сюжете. Согласно инициативе и поддержке лидера нации президента Республики Таджикистан уважаемого Эмомали Рахмона, 2025-2030 годы были объявлены годами развития цифровой экономики и инноваций. Эта инициатива еще раз подтверждает, что Республика Таджикистан делает устойчивые шаги на пути цифровизации всех секторов национальной экономики. И по словам экспертов, успешная реализация данной меры позволит в ближайшие 5 лет расширить процесс перехода к цифровой экономике, улучшить правовые основы и принять соответствующие документы, имеющие важное значение для нашей страны. В связи с этим в высших учебных заведениях будут организованы просветительские мероприятия. В Таджикском государственном университете коммерции прошла научно-практическая конференция на тему развития цифровых технологий в современных условиях, в которой участвовали ученые, специалисты и представители соответствующих структур с научными докладами. Учитывая, что цифровые технологии быстро внедряются в различные экономические и социальные сферы Республики Таджикистан, использование имеющихся ресурсов позволит поэтапно внедрять цифровые технологии в различных областях и сделать их одним из основных средств обеспечения устойчивого экономического роста и технологического прогресса в стране. Организация таких научных и практических мероприятий позволяет магистрантам, аспирантам, исследователям, специалистам и представителям государственных структур обсуждать актуальные вопросы сферы и предлагать современные пути их решения. При поддержке исполнительного органа государственной власти района Шох-Мансур в Таджикском национальном университете состоялась церемония награждения победителей второго этапа предметных олимпиад, олимпиады по шахматам и олимпиады Spelling Bee по английскому языку. В ходе мероприятия заместитель председателя района Шох-Мансур Зарина Зухрузуда отметила, что организация конкурсов и олимпиад является одним из важных средств выявления одаренных и способных учащихся. В этом направлении при поддержке председателя города Душанбе, уважаемого Рустама Эмомали, реализуются полезные и эффективные меры. Именно поэтому в столице расширяется олимпиадное движение школьников и охватывает все большее число учащихся. В предметных олимпиадах среди учащихся общеобразовательных учреждений района Шох-Мансур в общей сложности приняли участие 3065 школьников. Из них 1115 учащиеся лицеев и гимназий, 1950 учащиеся общеобразовательных учреждений района. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Оставайтесь с нашим каналом. Всего доброго.